уникальном номере мы хотим показать дешевый формат ток-шоу. Итак, внимание. Все мои сюжеты по твоим картинкам. Приветствуем вас на нашем ток-шоу. Эй, ты Рейдера видела? Посмотри. Гостей. Ну, здесь всего три фразы. Жиза, ты это осознанно, и, ну, Путин бы так не сказал. А так они еще и петь будут. Как мы будем обсуждать серьезные вещи? А выкрутимся. Группа непонятки, уходите. У них жизнь непонятная. Сюжеты по твоим картинкам. У вас очень молодая, но достаточно популярная группа. Жиза. Катерина, расскажите о каком-нибудь интересном случае из вашей жизни. Я искала очки неделю или две, ну а вчера их нашла на голове. Ты совсем не такой, не так я тебя представляла, пока очки искала. Не забудка мой любимый цветок, ведь только на него у меня аллергия. Ты это осознанно? Ну, Путин бы так не сказал. Эй, чё вы как правая и левая палочка? Держи твикс в подарочек, рекламу забубенила. Олег, многие философы утверждают, что смысл жизни невозможно понять во время жизни. Как вы к этому относитесь? Жиза. А не могли бы вы ответить более развернуто, ведь это серьезная тема? Жиза. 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 Ну, Путин бы так не сказал. Анастасия, вы заметно похудели. Расскажите о вашей жизни до липосакции. Одна рука была, как две руки. Никаких изменений нет. Олег, как вы провели свой отпуск? Холодный ветер с дождем усилился стократно. Купил я новый кондер, ну вот судьба злодейка. И в общем тут у пульта села батарейка. Эй, сейчас сама тебя посижу, успокойся, отвлекся, да? Катерина, у вас очень популярный инстаграм. Расскажите секрет ваших фотографий. Я задираю голову на фотках, чтоб получиться без второго подбородка. Жиза. Вячеслав, как вы относитесь к политике? Рейтинги падают, быстрее давайте. Рейтинги падают. Детей зовут, детей! Ну давайте тогда нашу традиционную про жизнь. Да, ребят, дожили мы. Что же мы хотели сказать этим номером? Чтоб все по кайфу было. Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Лёжа, где-то плыл.